Всем привет, любители походов и дачного отдыха. Вот наша дача. Так вот. Я себе решил для отдыха сделать летом вот такой костерчик. Тут я воду решил покипятить. Штатива нет, снимаю без штатива. Ну, штатив есть, только я его забыл дома. Был у бабушки, ночевал. Ну, неважно. Так, вот как я сделал вот этот костер. Сначала я в земле раскопал ямку. Сейчас, вот так. Раскопал. Потом я ее обложил камнями. Ну, ямку я накопал на 20 сантиметров вниз. И внизу обложил камнями. Я скажу, как легче можно сделать. Берете, раскапываете ямку. Сейчас. Минуту. Надо открыть. Ой. Сейчас я открою сарай. Ну, в общем, я открыл сарай. Так. Заходим. Надо аккуратно, потому что посажены посадки. Так. Взял я вот такое металлическое ведро. Такое оно было поменьше, уже обдырявено. Раскопал ямку. Вот. И всунул ведро в землю. Так. Потом я вокруг обложил камушками. Без всякого цемента. Цемента у меня нет. Цемент другой. И вот получилась у меня вот такая костерочек. У меня еще были вот такие. Сейчас. У меня еще были вокруг брусья. Что для удобства. Мы на даче отмечали Лигу. И для удобства я сделал. Так. Сейчас покажу, где эти брусья. Вот эти брусья. Так. По одному вытаскиваем. Они сделаны из шпалы. И вон вокруг костра вот так они обложились. Всем спасибо. Всем удачи, и здоровья. Всем пока.